Все, давайте начинать. Сегодня мы будем говорить о тайм-менеджменте, и информации будет достаточно много и очень интенсивно, поэтому я надеюсь, вы не сильно устанете. Давайте начнем с приветствия, познакомимся немножко. Меня зовут Вика, и я работаю дизайнером в Halo. Вот уже скоро будет год, и до этого, конечно, всякое в моей жизни было, и фриланс, и другие работы с горящими сроками, поэтому с тайм-менеджментом пришлось как-то разобраться, чтобы просто не исчезнуть во всем этом потоке горящих дедлайнов. И сразу хочу вам сказать, что это будет нетипичная лекция, тут не будет каких-то волшебных таблеток. Поговорим о том, почему так случается, что мы можем читать про тайм-менеджмент, и он у нас не работает, почему он может нам, наоборот, только мешать, и какие принципы мы можем себе взять, чтобы наш тайм-менеджмент был эффективен именно для нас. Итак, давайте начнем с вопроса, читали ли вы вообще какие-либо книги по тайм-менеджменту, может, какие-то посты, и как в этом вам вообще помогало ли или нет? Или, возможно, есть такие люди, у которых вообще все отлично с тайм-менеджментом. Если такие есть, то тоже напишите об этом. И если есть такие, то, возможно, вы пришли сюда просто послушать о том, как можно его улучшить и сделать еще лучше. Давайте теперь разберем программу, что же нас сегодня ждет. Сегодня мы будем с вами говорить, что же такое тайм-менеджмент. Разберем его самые эффективные принципы, прочитаем, я вам расскажу про основные мифы, и разберем две эффективные стратегии, одна из которых нам будет помогать улучшить наш тайм-менеджмент, а вторая, соответственно, будет его портить. Дальше мы поговорим про реализацию целей, про наши приоритеты и как вообще к этим целям, как их достичь. И разберем, что же такое лень и прокрастинация. Итак, в переводе тайм-менеджмент – это управление временем. И о парадоксе управления временем мы с вами дальше тоже поговорим. Если брать определение прямо из словаря, вот вы сейчас его видите, то это процесс планирования и осознанного контроля над временем. То есть это то, что мы затрачиваем какую-то единицу времени на какое-то дело. Но по сути, тайм-менеджмент – это то, что должно нам помогать соединить воедино работу, семью или свои хобби какие-то. Сделать все это максимально просто и удобно. Как бы тайм-менеджмент помогает нам реализовывать все наши потребности так, чтобы мы с вами не ходили постоянной неудовлетворенности. И вот смотрите, я постоянно буду рассказывать, постепенно я вам буду рассказывать, что такое настоящий тайм-менеджмент, и мы будем обсуждать живых людей, а не тех, у которых есть все свободное время дня, в котором нужно уместить как-то спортик там, и выпивание 5 смузи. Мы будем говорить про тех людей, у которых есть работа, семья, какие-то там обязанности с родственниками и с друзьями. Вот, и в этой всей жизни, как нам все это уместить? И зачем вообще нам нужен тайм-менеджмент? Нормально же вроде жили как-то и без него, а теперь нужно зачем-то его понимать, этот тайм-менеджмент, применять. И вообще, по идее, тайм-менеджмент – это такой инструмент, который, если мы хорошо его используем, то он нам помогает достигать результативности. У нас у всех есть некий потенциал, цели и ценности, и тайм-менеджмент помогает нам дойти до всех этих целей максимально простым способом. Это такое осознанное управление своей жизнью. Это то есть не то, что я в своей жизни занимаюсь каким-то миллионом ненужных дел, а я делаю именно то, что мне важно. Ну и, наконец, это какие-то внешние обязательства там или дедлайны, которые могут вмешиваться в нашу жизнь, смена каких-то режимов. И вот это все тоже нам помогает преодолеть тайм-менеджмент. И вот тут самое главное, если вдруг при слове тайм-менеджмент у вас возникает какой-то дискомфорт, вы себя как-то нехорошо чувствуете, и вам вообще хочется максимально скрыться от этой темы и не обсуждать тайм-менеджмент, то, скорее всего, с вашим тайм-менеджментом что-то не в порядке. Возможно, были какие-то ситуации, которые вынудили вас заниматься слишком большим количеством дел.
Именно поэтому у вас может возникать такой некий дискомфорт при слове тайм-менеджмент. И бывает, мы смотрим на свой день, на свое расписание и не чувствуем себя хорошо. Вот с тайм-менеджментом он нам позволяет как бы равномерно распланировать занятость по всему дню, отказаться от того, что нам вообще не важно, и помогает нам чередовать как бы работу и отдых, и фокусироваться таким образом на своей жизни. Дальше мы будем с вами говорить о том, что в основе тайм-менеджмента положены цели. И тайм-менеджмент помогает нам на своей жизни сфокусироваться, чтобы не отвлекаться на какие-то лишние дела, чтобы не заниматься вот чем-то, чем я не должен заниматься. И поэтому идеальный тайм-менеджмент, я вот тут сейчас перечислю то, что на слайде, это очень такая удобная вещь. Прежде чем мы поговорим о том, как этой удобной вещью пользоваться. То есть тайм-менеджмент нам помогает работать с меньшими затратами, нашими ресурсами внутренними, помогает организовать наш труд, улучшить результат труда, то есть мы больше сосредотачиваемся, соответственно, и результат у нас лучше. От этого у нас и меньше будет спешки и стрессов, когда мы все четко запланируем и будем идти по своему плану. А от того, что мы делаем нашу проделанную работу и выполняем ее достаточно эффективно, от этого у нас будет больше удовлетворения. Соответственно, у нас высвободится время свободное для отдыха и чего-то приятного в жизни. Опять же, отдых– это важный ресурс, и если он у нас присутствует в жизни, то, соответственно, мы будем более включены в свои задачи и будем меньше ошибаться. Таким образом, мы будем доходить к нашим поставленным целям. Опять же, если тайм-менеджмент вызывает у вас какой-то дискомфорт и неприятные ощущения, если вы, например, купили какую-то книжку по тайм-менеджменту и думаете, боже, зачем это вообще все, а еще читать ее, это тоже время, то, возможно, у вас восприятие тайм-менеджмента немного сдвинулось. Почему так может быть? Иногда у нас возникает ощущение, что тайм-менеджмент– это какая-то волшебная техника, волшебная в плане того, что вот я начну ее применять, и у меня сразу все в жизни резко станет хорошо. Я начну сразу все успевать, у меня будет куча энергии, мне будет хотеться чем-то заниматься, и вот это вот наше любимое, я буду вставать там в 6 утра на пробежку. Но тайм-менеджмент– это не набор техник и не побег от реальности в дела. Тайм-менеджмент может у нас также вызывать дискомфорт, вот если он у нас ассоциируется с этой кучей задач. Но это не сама цель. То есть тайм-менеджмент не может быть вашей целью. То есть вот у меня цель заняться своим тайм-менеджментом. Это неправильная постановка. Обычно про тайм-менеджмент, кстати, говорят люди, которые и убегают от реальности в свои дела. И я тоже, в принципе, из таких людей. Мне всегда хочется максимально все успеть, больше всего сделать. Много вообще в мире существует всякого интересного и нового, что хочется знать и уметь. Но тут также важно реально оценивать свои возможности и отсеивать все то, что не важно. И вот вопрос тайм-менеджмента для нас связан с тем, как в наши 24 часа, а их по сути даже не 24, а 16, потому что 8 из них мы спим, вот как в эти все 16 часов запихнуть максимально. Ну, сразу вам скажу, что максимально как бы не получится. Ведь основной принцип тайм-менеджмента– это, мы об этом еще будем с вами множество слайдов после говорить. Основной принцип здорового тайм-менеджмента– это главное не успеть все. Все успеть невозможно. Но я думаю, вы и так это сами понимаете. Главное успеть то, что для вас важно. Ну и чтобы вас так сразу не разочаровывать, я не дам никаких техник, которые прям вот будут вам четко говорить о том, как улучшить свой тайм-менеджмент. Я дам техники, которые помогут нам выяснить, что же для нас важно. Итак, вы еще не совсем сильно разочарованы, что не будет какой-то волшебной таблетки. Я пока посмотрю в чатик.
Вижу, что вы знакомы с тайм-менеджментом, и вот, про метод помидора. Класс. Итак, давайте поговорим о принципах эффективного тайм-менеджмента. Ну, то есть я вот так вот все сразу раскритиковала, сказала, что все техники не работают, я же должна вам дать что-то взамен. Поэтому, во-первых, что точно стоит учесть, что я здесь сейчас кратко скажу про эти 7 пунктов, а дальше мы их будем еще подробнее разбирать, поэтому не переживайте, если что-то будет супер коротенько. Обычно у нас как происходит? Это если брать вообще в среднем. Мы видим какую-то систему или технику тайм-менеджмента и думаем, класс, все, сейчас начну применять, и все. Но применять это на самом-то деле только 6-й пункт. Ну, например, вот приходит какой-то матрос на корабль, да, и начинает как-то делать там какой-то корабль, типа там Титаник, допустим, и начинает делать все, что ему вздумается. И ведет этот корабль не на айсберг, там, чтобы умер Лео Ди Каприо, а куда-то там в другое место. Но также как бы по принципу этого быть не должно. И на корабле всегда есть капитан. И вот именно капитан и должен задавать ракурс кораблю и решать, куда мы плывем. Поэтому зачем я все это начал, это у нас будет главный вопрос тайм-менеджмента. Для чего я решил управлять своим временем? Вот что за цели я хочу достичь, какие ценности я хочу реализовать, какие потребности хочу удовлетворить, используя вот именно вот этот инструмент тайм-менеджмент. И вот пока мы не ответили себе на этот вопрос, зачем я хочу что-либо делать, применять какие-то техники или использовать какие-то способы, это просто не имеет никакого смысла. Это то же самое, как пустить матроса во главу корабля. То есть так быть не должно. Вернемся к этому слайду. Итак, главное – это постановка цели. Дальше, когда мы с вами уже определили, что для нас важно, нужно расставить приоритеты. В идеале это должно быть что-то одно, глобальное. Дальше там разделить, что будет следующее, там второй, третий пункт. Дальше идет у нас планирование, и это только на 4-м месте. Тут мы занимаемся внутренним менеджментом. Дальше мы с вами создаем среду. Ну, это то, что мы очень с вами любим вообще там. Удаляем Инстаграм, начинаем мониторить свое экранное время. Вот ответьте, кто хотя бы раз удалял Инстаграм, и как это вам вообще помогло или нет. Я пока буду продолжать и с задержкой читать потом ваши ответы. Поэтому создание среды – это такое как бы очистка внешнего пространства. То есть мы убираем какие-то уведомления, договариваемся со своими домашними, чтобы нас не отвлекали, чтобы там к нам не подбегала собака, дети и муж, чтобы рядом там не лежали какие-то книжки. О, сейчас я прочитаю ответ. Ну, никто не удалял ее, но просто ограничивали входы. Но это тоже стратегия. Ну, у вас уже идут первые шаги к успешному тайм-менеджменту, это уже похвально. Вот, и после того, когда мы очистили свое пространство от всего, что нас может отвлекать, только потом в 6-м пункте мы делаем что-то с помощью тайм-менеджмента. И как-то контролируем, фиксируем свои результаты, что мы сделали, что мы не сделали, отмечаем это, что вообще не хотелось сделать. И здесь мне хочется подытожить этот момент. Помните, я вам сказала в самом начале, что не дам никакой системы.
и сразу вас этим разочаровала. Почему не дам систему? Потому что если я с вами поделюсь своей системой, то она не будет для вас эффективна, и вы по-любому в ней разочаруетесь, потому что эта система лично моя, а вы на 100% от меня отличаетесь. У нас с вами, у всех у нас с вами разные ценности, разные ресурсы внутренние, разные задачи. Поэтому работающая система по тайм-менеджменту это та система, которую человек сам для себя может составить. Конечно, у кого-то может что-то работать одно, у кого-то что-то другое, именно прям вот такие книжные системы. Но обычно эти люди, они и пишут эти книжки, и читают лекции. И самое страшное, что они могут сделать, это сказать всем, что моя система идеальная, она подходит абсолютно всем, кто ее начнет применять, и она сразу у вас сработает. Но такого не бывает. И если мы верим в то, что есть универсальная система, мы в любом случае в ней разочаруемся. Просто из-за того, что она не ляжет на какие-то наши задачи или не будет нам откликаться, пересекаться с нашими приоритетами. Поэтому начнем с того, что мы проанализируем свою жизнь, чем она наполнена, что для нас важно. Узнаем наши цели и задачи. Техники, как это выявить, я вам тоже сегодня расскажу. Следующее – это управление временем. Это ни в коем случае не скрупулезное планирование, когда мы вот сели и начинаем писать там в 9 утра я иду в душ, в 9:20 я готовлю завтрак. Ну вот, если вы такой человек, что вам это подходит, то, пожалуйста, пользуйтесь. Но если вы не настолько организованы, то не стоит. Я вот, например, зная себя, со временем не очень у меня все в порядке. Я люблю структурировать там информацию, но когда дело доходит до работы, я понимаю, что такое четкое планирование, оно мне не подходит. Поэтому во все дела я себе закладываю такие небольшие зазоры. То есть между одним делом и вторым я ставлю где-то 20 минут на всякие форс-мажоры. Там, например, мне может там кто-то позвонить, или там ко мне подбежит собака, и мне с ней нужно будет поиграть. Я же не могу это тоже вписывать в свой график. Поэтому я это просто закладываю вот в эти 20 минут и учитываю это в своем расписании. Ну и, наконец, что я часто буду повторять, это то, что не существует идеальной системы тайм-менеджмента, которую можно просто взять, применить, и все сразу будет хорошо. Любая система, она начинается с постановки целей. А постановки целей начинаются с изменения мышления, когда я умею расставлять приоритеты. Вот если я считаю, что, например, эти 10 дел в день мне важно сделать одинаково. Но мы все с вами знаем, что 10 одинаково важных, прям энергозатратных и больших дел невозможно сделать в один день. Мы можем делать разноуровневые дела, например, там писать текст, печатать и там топать в такт музыки. То есть печатать текст это будет высокоуровневый процесс, а топать это низкоуровневый. Например, чтобы печатать текст и кому-то что-то рассказывать в этот момент, вообще другое, это уже два высокоуровневых процесса, и мы это просто физически не можем сделать. Вот, поэтому как только мы начинаем менять свое мышление и понимаем, что есть что-то более приоритетное, что-то менее приоритетное, вот тогда это уже мы выходим на путь этого эффективного тайм-менеджмента. Сейчас давайте кратко пробежимся по мифам. Я периодически буду вас спрашивать, как вы вообще там, и ложится ли вам информация. Я иногда могу очень быстро говорить, и тоже там, если что, меня корректируйте, просто не хочется тоже вас сильно задерживать. У меня там получилась как-то чуть такая большая презентация. Ну, в общем, хочется все рассказать, поэтому я буду немного в таком интенсивном темпе рассказывать. Так, без тайм-менеджмента невозможно быть успешным человеком. Первый миф. Ну нет, тайм-менеджмент – это только инструмент. И первое, что приводит нас к успеху, это приоритеты и способность принимать решения, способность ставить задачи и идти к ним. И если мы это делаем с тайм-менеджментом, то это супер. Но если мы справляемся с этим без него, это тоже хорошо. Об этом мы уже с вами говорили, и я надеюсь, я вас убедила, что не существует универсальных методик и техник, поэтому есть такая еще пословица, что психология знает все обо всех, но не знает ничего о каждом.
Вот то же самое и тут. Существует большое количество, например, там терапевтических подходов, да, это не значит, что эти подходы какие-то хорошие, а какие-то плохие. Это значит то, что все мы с вами разные, и каждому из нас подходит что-то свое. Поэтому нужно просто подбирать то, что откликается именно вам. Тайм-менеджмент не работает. Конечно, он не будет работать, если мы не учитываем всех минусов, которые я вот до этого перечислила. Если тайм-менеджмент для нас это про максимальную загрузку и кучу дел, то да, конечно, он не будет работать. А если мы выберем что-то одно, что-то отбросим, и тогда действительно он начнет работать. Но тут тоже есть такой нюанс, что начнет работать, но не сразу. Следующее – это тайм-менеджмент гарантирует личностное развитие. Это еще одно такое модное словечко, типа там осознанность, личностное развитие, тайм-менеджмент. Якобы все это нас приводит к какому-то невероятному личностному росту. Ну, а если честно, то личностный рост – это такая штука, которая случается с нами постоянно. То есть личность – это такая нестабильная единица. Мы можем с кем-то о чем-то поговорить, посмотреть какой-то фильм, а, не знаю, прочитать какую-то книгу. И это сразу как бы не глобально, но минимально будет уже менять нашу личность. Поэтому волшебной таблетки как бы нет. Это просто инструмент, и можно справляться с тайм-менеджментом, и можно как бы и без него. Тайм-менеджмент сразу начинает экономить время. Вот это как раз та ошибка, которую можно долгое время спотыкаться. И тут я хочу показать следующий слайд, и к этому слайду мы с вами еще вернемся. Здесь мы видим кривую обучения от Альберта Бандура. О ней стоит знать, потому что любой новый навык – это как обучение. Наш с вами мозг обладает такой нейропластичностью, то есть он способен изменяться под задачу, но не способен заведомо ее знать. То есть если, например, я человек, который не умеет плавать, и я хочу научиться плавать, то есть как я могу этого достичь? Только плавая. И приходя в бассейн, я уже не могу заведомо уметь плавать, то есть мне нужно плавать, и тогда я смогу этому научиться. То же самое и с любым другим навыком. Вот смотрите, смотрите на среднюю линию с точками. Вот вы начали учить что-то, потом раз, идет какой-то провал, и вы думаете, ну, беда. Например, вот мы начали учить английский. Если кто-то начинал учить английский, вот скажите, у вас получалось прям сразу его выучить? Давайте я гляну. Ну вот, на примере английского. Я уверена, что там в любом случае были какие-то спады. То есть мы начинаем учить. Наша компетенция растет. То есть нам бы, конечно, всем в идеале хотелось, что чем больше я учу, чем больше времени я на этот навык затрачиваю, тем выше становится моя компетентность, и это все так и ровно, просто и линейно вверх идет. Но, к сожалению, это не так. И после очередного подъема будет такой спад. И это нормально, просто потому что нашему мозгу нужно какое-то время, чтобы освоиться с этим новым навыком. И если мы знаем о том, что бывают такие спады, то для нас это не будет критичным моментом. Вот, например, вы начинаете учить английский, и тут резко спад, и вы такие, о боже, этот английский. И если вы перебороли вот этот барьер и пошли дальше, то ваша компетенция снова начнет расти. Потом снова упадет немножко. И так постоянно. Это то же самое, как садиться на диету, да, там бывают срывы. Но если мы знаем о том, что да, срывы бывают, это нормально, тут нет ничего печального, и мы просто продолжаем придерживаться нашего типа питания, мы со временем к этому привыкаем. И внизу у нас есть еще красная линия, это такой уровень, когда мы не знаем о том, что бывают спады,
И тут мы просто как бы остаемся на своем уровне и не растем дальше. Возвращаемся. И поэтому очень хорошо это знать. Тайм-менеджмент– это новый навык, и он нам не даст каких-то сверхрезультатов. И надо будет потратить время на то, чтобы к этому привыкнуть. И первое время, на самом-то деле, может быть даже такой спад эффективности просто из-за того, что нашему мозгу нужно время, нам нужно просто привыкнуть. И тогда, когда мы уже все это преодолеем, все наши барьеры, и будем знать, что да, спады бывают, но это не критично, тогда однозначно это нам начнет приносить результат. Окей, теперь давайте ближе к практике перейдем. Если говорить о том, как использовать тайм-менеджмент, то, грубо говоря, есть две стратегии управления временем. Одна из них нам будет помогать, а другая мешать, и сейчас мы обе их разберем. Первое– это у нас наша любимая, это максимизация занятости. Ее девиз звучит как «делай больше». Замечали за собой такое, что вот чем больше я возьму дел, тем лучше я буду себя чувствовать. То есть мне будет казаться, чем больше я сделаю, тем больше я буду молодец. И теперь тут написано, лучше, конечно, не использовать тайм-менеджмент вообще. Ну, тут как бы, если вы не называете это словом тайм-менеджмент, у вас все равно есть какой-то распорядок дня, и вы как-то придерживаетесь своего расписания, то есть вы же как-то справляетесь с поставленными вам задачами, поэтому у вас есть все равно свой какой-то внутренний тайм-менеджмент, просто, может, он неосознанный, знаете, как. Так, вернемся к нашим стратегиям. То есть чем больше, нам кажется, что чем больше я запихаю в свой график, тем лучше у меня будут результаты. Тут мы верим в свои суперсилы, перестаем спать, перестаем есть, ну и в конце концов мы просто выгораем. А есть вторая стратегия– это максимизация результата. И ее девиз звучит как «делай лучше». Это как в цитате какого-то бизнесмена, что работать нужно немного, а головой. Вот это как раз вот про эти две стратегии. И смотрите, помните, я у вас спрашивала, освобождали ли вы когда-то свой телефон от Инстаграма? Вы говорили, что просто ограничивали как бы вход туда. Вот, если, например, человек удаляет свой Инстаграм и думает, что все, у него сейчас высвободится 3 часа свободного времени, и он их займет чем-то полезным. Вот это слово «займет», оно обычно с нами и играет злую шутку, потому что, ну, можно, конечно, занять время, но не факт, что это будет что-то полезное. То есть, если мы удалим Инстаграм, мы будем занимать это время Ютубом, если не Ютубом, то там ТикТоком или какими-то новостями в Телеграме. Поэтому нужно максимизировать свой результат, то есть сосредоточиться на том, что вы делаете. И вот эта стратегия, она многократно описана в большом количестве источников. Это принцип Паретта 80/20. И тут она говорит о том, что 80% результата нам приносит 20% усилий. Что я хорошо поработаю вот в этих 20%, и мой результат действительно будет большой. И еще мне очень нравится метафора Стивена Кови, то, что мы можем наполнить свою жизнь камнями, галькой и песком. В чем метафора? В том, что вот у нас есть банка. Банка– это, по сути, время нашей жизни. То есть у нас с вами у всех одинаково есть 24 часа в сутках, одинаково 7 дней в неделю. И мы можем заполнять это время камнями. Камни– это у нас какие-то такие наиболее дела, которые предоставляют для нас наибольшую ценность. Это могут быть наши глобальные потребности и действительно важные для нас задачи, такие прям, которые очень жизненные. Обычно это что-то связанное с отношением, с семьей, со здоровьем, самореализацией, то есть у каждого это что-то свое, с какими-то общественно полезными делами. Это то, что как бы несет для нас большую ценность. Дальше есть галька.
Галька– это тоже важные дела, но уже не настолько фундаментальные, как камни. И тут они тоже у нас у каждого свои. И, наконец, у нас есть песок. Песок– это то, что делает нашу жизнь такой приятной. Это как специя. То есть можно, конечно, ее откинуть, да, там можно сварить суп, не посолить его, но, с другой стороны, мы не можем сварить суп только на соли. И вот смотрите, мы можем ту же банку заполнять только песком, и тогда тоже будет казаться, что наша жизнь такая наполненная, в ней столько всего. Но по сути это все будет просто пустое, то есть что-то неважное и поверхностное. А можно по рекомендации Коли сначала засыпать камни. Мы с вами будем говорить о том, как выявить, что такое камни. Потом галька, и только потом песок. И по сути всю свою жизнь строить и планировать так, исходя из этого принципа, выявить, что же для меня является камнем. То есть не на какие там классные курсы мне нужно сходить и какие классные книжки прочитать, а что для меня является моим камнем и основной ценностью в моей жизни. И вот смотрите, в чем проблема? Почему бы не заполнить свой график максимальным количеством дел? Потому что в максимизации занятости есть несколько проблем, и первая, она в нашей человеческой природе. Мы так устроены, что нам всегда хочется больше. Особенно сейчас, в эпоху онлайн-курсов, когда можно скупить просто все на свете, потом понять, что не успеваешь это посмотреть, и это просто где-то лежит там на папочке в рабочем столе. Это, конечно, греет нам душу, все эти курсы, но, по сути, они на нашу жизнь никак не влияют. Вот. Есть тут люди, которые посмотрели все купленные курсы. Бесплатные, не все проходили. Секундочку. Есть люди, которые прошли все купленные курсы. Вы герои вообще. У меня тоже есть папка с купленными курсами, она просто лежит. Вот, это то же самое, как невозможно посмотреть все фильмы из подборки там Мегаго или там то, что есть на Netflix. Поэтому у нас есть такая физиологическая потребность в... Ой. Так вот, и в чем проблема-то? Почему нельзя заполнять? Потому что чем больше занятость, тем больше усталость. А в отдыхе у нас также, я уже говорила, что у нас есть физиологическая потребность. И если мы ее игнорируем, то эта усталость, она всегда негативно сказывается на нас в долгосрочной перспективе. Отсюда у нас появляется рассеянность, забывчивость, падает мотивация, мы чаще допускаем ошибки. Отсюда и стресс, болезни и прочее. Поэтому нагрузку стоит распределять равномерно. И что же сделать, чтобы у нас был хороший результат? Во-первых, это то, что мы обговорили. Оставлять побольше камней и гальки и поменьше песка. Что такое камни и галька? Это то, что важно и ценно. То, что значимо, и если мы каждый день делаем что-то, что нас связывает с нашими ключевыми ценностями, и этому посвящается вся наша жизнь, то вот это и будет про результат. Дальше мы смотрим на все наши задачи с точки зрения долговременных целей. Например, вот это у кого-то улучшить здоровье, или там выплатить ипотеку, повысить уровень зарплаты или сменить должность. И вот, грубо говоря, на любую задачу, которую я хочу впихнуть в свое расписание, нужно смотреть из позиции, а это поможет мне выплатить ипотеку? Там, если да, то вписываю.
вписываем. Если нет, то надо подумать. И, соответственно, мы убираем все, что только заполняет эфир, не давая продвигаться к нашим целям. Примерно понимаете, о чем я? Мгм. И еще я хочу сделать акцент на отдыхе, что это тоже нужно уметь. Кажется, зачем отдыхать? Вот я там отработала, у меня есть еще есть куча времени, можно там, например, поучиться, или можно собраться и пойти в спортзал, а потом с друзьями, а потом прийти еще там лекцию какую-то посмотреть. Ну, так делать не стоит. И потому что, во-первых, вы отнимаете время своего сна, это нехорошо. И от того, что вы будете просто больше уставать, у вас будет снижаться уровень когнитивных способностей. То есть это память, мышление и так далее. Теперь давайте поговорим о том, как же нам выявить камни и как сделать так, чтобы наша банка заполнилась нашими приоритетами. Наши внутренние ценности являются основой мотивации. Нас не нужно заставлять учить что-то, что нам интересно. Вот у вас были, например, предметы, которые вам нравились? Я обожала философию. Я вообще прям могла часами просто слушать этот предмет, и мне не нужно было заставлять там что-то учить, мне просто действительно было интересно. Но в противовес я не любила историю искусства в универе. И вот там тоже, кажется, классный предмет, много всякого, и напрямую связано с своей профессией, но нет. Вот там просто был препод не очень, и это было ужасно тяжко, и на историю искусства мне нужно было больше мотивации, а у меня ее вообще не было. И вот в этом плане в тайм-менеджменте тоже важно выбрать то, что вам будет внутренне откликаться. Если нужно себя постоянно заставлять что-то делать, и это вам очень тяжело дается, то это дело явно не про ваши ценности и не про ваши внутренние приоритеты. Теперь давайте рассмотрим метафору про гендиректора и секретаря. Это похоже на матроса с капитаном. Но вот если мы с вами, например, берем технику тайм-менеджмента, то это вот только верхушечка, это рутина, это то, с помощью чего мы должны реализовывать наши цели. Техника не может быть целью. Не может там новый человек типа секретаря прийти в компанию, вот его там, например, только вчера наняли, он приходит к гендиректору и говорит, знаете, у меня есть новое видение того, как должна развиваться ваша компания. Ну, и как бы, кто ты вообще такой? Ты, типа, мы тебя вчера наняли, и, ну, сори, это вообще не твоя, как бы, задача. Вот, поэтому в первую очередь нужно самостоятельно определять цели. Вот в компании этим занимается гендиректор, и он задает ракурс. Поэтому мы с вами в своей жизни должны быть вот этими гендиректорами и задавать направления. А тайм-менеджмент– это только то, что нам помогает, то есть не то, что нас ведет, а то, что нам помогает, а ведущие остаемся все же мы. Дальше мы должны планировать и уже реализовывать. И вот еще, что нас может пугать, это то, что вот я сейчас распланирую свою жизнь там на 20 лет вперед, а что, если вдруг я отклонюсь от курса или там я не справлюсь? Ну, не нужно на 20 лет планировать, это то же самое, как, знаете, часто задают вопрос на собеседованиях, как вы видите себя через 5 лет. Ну, да я не знаю, мир так быстро меняется, и куча всего вообще нового происходит. Мы сами меняемся, то есть ты не можешь знать, кем ты станешь. То есть 5 лет назад все мы с вами это вообще абсолютно разные люди. Да, конечно, у нас там, возможно, какие-то глобальные ценности не поменялись, но они все равно модифицировались. Поэтому ничего глобального мы не планируем. Мы делаем только зарисовку, такой набросочек, который мы потом сможем легко корректировать. И дальше давайте рассмотрим технику, как нам выявить свои глобальные потребности и ценности. Это то, что будет для нас камнями. Она называется «Главное событие дня», но на нее потребуется некое время. Суть в том, что каждый день в конце рабочего дня вы должны в заметках записать, что являлось для вас главным событием дня. Это не обязательно что-то там сверхъестественное, потому что мы с вами там не каждый день переезжаем в другую страну, выходим замуж там, или рожаем детей. Поэтому, но при этом каждый день случается какое-то событие, которое нас эмоционально
привязывает, то есть оно нам как-то эмоционально откликается. И вот, допустим, для меня, если у меня, например, в основных приоритетах стоит самореализация, то сегодняшняя лекция это являлось бы главным событием дня. Или, например, если для вас главное это здоровье, то там поход к стоматологу это тоже будет являться для вас главным событием дня. И вот каждый день мы записываем то, что притягивает наше внимание. Это может быть как плохое что-то, так и хорошее. Дальше в конце недели у нас выйдет таких 7 событий дня. Из них мы должны выбрать одно, самое важное, это будет у нас событие недели. И дальше в конце нашего месяца у нас будет таких 4 событий недели. Из них мы должны выбрать самое важное вообще. Это будет у нас событие месяца. Ну и, наконец, можно дать себе там 2 месяца, можно дать себе 2 недели, год, полгода, то есть у кого насколько хватает терпения. И в конце, вот, например, там полугода или года вы выбираете одно событие, что будет для вас самым важным. И вот это и будет показывать вашу ценность основную. А, И вот так, исходя из того, что нам нужно, что нам откликается и что для нас важно, отсюда мы уже будем строить свою жизнь. И здесь мне хочется дать такой рецепт, что называется счастье. Почему важно ориентироваться на свои эмоциональные ценности, из чего вообще наше внутреннее счастье строится. Ну, это успевать делать приоритетные дела. Если я в своей жизни занимаюсь вот этими камнями, если я наполняю свою жизнь тем, что соответствует моим ценностям, то я чувствую удовлетворение. А с другой стороны, если я освобождаю время и в нем есть возможность получить радость, то вот это и есть счастливая жизнь, удовлетворенность плюс удовольствие. И главный у нас секрет тайм-менеджмента, это, как я уже сказала, это убрать все, что не является у нас приоритетным. Если мы с вами понимаем, что все успеть нельзя, значит нужно что-то отсеивать, чтобы оставить время для того, что нам важно. Как отсеивать? Ну вот что-то вам делать вообще не надо. Вот вы смотрите на все свои задачи и думаете, ну, смотреть этот курс, там, например, как поселиться в Голливуде, но мне сейчас не надо. Это не моя ценность, и я немножко утрирую, конечно, упрощаю, думаю, вы понимаете. И тогда мы просто отказываемся, да, там, с болью в сердце, ведь хочется успеть все на свете, возможно, даже с небольшим чувством вины, но это тоже нужно проработать, но от чего-то мы точно должны отказываться. Что-то делать, естественно, нам нужно, но, возможно, не нам. Например, мне необходимо там каждый день кушать, но для этого нужно готовить, а я не люблю готовить, да? Как я могу это изменить? Я могу либо договориться со своими домашними, что там кто-то готовит, а я убираю, либо я могу заказывать доставку, вот. То же самое может быть и с уборкой, там можно заказывать клининг, можно разделить обязанности в семье. Ну и, наконец, что-то нам делать все равно надо, и это надо делать именно мне, поэтому мне нужно оптимизировать этот процесс. Как его оптимизировать, мы поговорим позже. Ну и быстренько расскажу про матрицу Эйзенхауэра, в чем ее суть. Тут мы выписываем все свои дела, которые мы делаем на этой неделе или завтра, и раскидываем их по 4 категориям. Первая категория – это у нас важные и срочные. Вторая категория – это тоже важные задачи, но не прямо сейчас их нужно делать, и нет необходимости такой, то есть можно где-то отложить. Третий тип – это у нас суперсрочные, которые нужно сделать прямо сейчас, но у них невысокий уровень важности. И четвертый – это несрочные и неважные. Ну и тут сразу понятно, что четвертую категорию мы откидываем, и это вообще нам делать не нужно. С третьей категории тут нужно либо делегировать, либо с кем-то договориться, возможно, с самим собой. И первые 2 категории – это те задачи, которые мы выписываем в свое расписание. Ну и последнее, дальше у нас уже будет про реализацию целей. Как сделать то, что мне надо, быстрее? Есть такой прекрасный термин многозадачность. Слышали такое? Это вообще что-то не про людей. Вот это то, что я уже говорила, мы не можем делать одновременно 2 важных дела. То есть мы не можем с кем-то разговаривать и одновременно писать свои мысли, печатая их там на компьютере. Мы можем переключаться. То есть мы можем смотреть, это то же самое, как, например, смотреть фильм и листать там ленту в Инстаграме. Сначала один экран, потом другой.
Или там, например, вы сидите, работаете, и вам там кто-то кричит, там, кушать будешь? И вы такие, да. И вот это тоже вас не сильно отвлекает, такое можно совмещать. Поэтому этот Цезарь, конечно, молодец, но это звучит как такая очень старая байка. И тоже с переключением нужно быть аккуратным, потому что чем больше у нас дел, чем больше мы переключаемся, тем быстрее мы устаем. Поэтому желательно сосредотачиваться на чем-то одном, так вы будете более продуктивно работать и меньше уставать. А дальше это доводить дело до конца. Обычно эти недоделанные дела, они потом копятся в туду-листах, и тут уже мы решаем, либо мы их доделываем, либо мы их вообще убираем и не делаем. Дальше идет автоматизация, и тут хороший пример – это FAQ. И это больше подходит тем, кто работает с клиентами. Ну, например, разные клиенты могут задавать одинаковые вопросы, да, и вместо того, чтобы постоянно одно и то же всем писать, вы можете просто скидывать ссылку на часто задаваемые вопросы. Другой вопрос – это то, что их может никто не читать, но в таком случае можно еще раз скинуть ссылку. Ну и, наконец, пытаться делать быстрее. Вот тут это такой повод для фантазии. То есть, как сделать то, что я делаю, чуточку эффективнее. А теперь про реализацию наших целей. Давайте немного тут подытожим. То, что принцип работы тайм-менеджмента, повторю еще раз, это мы сосредотачиваемся на глобальных задачах и то, что для нас ценно и важно. Тогда тайм-менеджмент будет работать. Если мы не забиваем день 10 важными задачами, а берем максимум 2, а лучше одну, тогда у нас получается. И если мы оставляем время на отдых, помните, мы не максимизируем занятость, мы максимизируем результат. И часть нашего дня оставляем на отдых, тогда все у нас будет работать. Есть еще одна методика, она называется «спина к спине». Она говорит о том, что не стоит размазывать свои дела по всему дню. Стоит их сфокусировать в первой половине дня. А вторую часть оставить больше для отдыха и, возможно, каких-то форс-мажоров. То есть тут плюс планирования в первой половине дня в том, что самое важное вы ставите наперед, а дальше, допустим, у вас там часто возникают какие-то дедлайны или дела неотложные, тогда у вас на это просто есть время. А если вы заполняете полностью свое время всеми делами, у вас возникает какой-то всплывающий дедлайн, ну тогда вы просто горите, у вас вообще нет возможности заняться чем-то таким приходящим, то есть то, что вообще не было запланировано. Следующая техника у нас это дедлайн. Тоже знакомое наше любимое слово. И знаете, никогда работа не бывает такой эффективной и продуктивной, когда завтра дедлайн. И если у нас вот так организм устроен и наша психика так работает, что мы максимально включаем всю продуктивность перед дедлайном, то можно это тоже применить на практике, и это больше касается таких длительных задач. Разбивая их на этапы, можно ставить себе на каждый этап дедлайн. Ну вот, например, возьмем фотографа, да, он сначала фотографирует, потом у него есть часть фото, которые он скидывает сразу, потом часть, вторую фотографию он скидывает там с обработкой какой-то, и в третий этап он скидывает все фото. Вот, поэтому тут в этом случае можно договориться с заказчиком. То, что, например, смотрите, я вот сейчас вот фотографирую, через неделю я вам скину первую часть, потом там еще через неделю скину с пресетом, обработкой, и еще через 2 недели все остальное. Тут еще один плюс в том, что вы как бы договариваетесь не с собой, а вы договариваетесь с кем-то, то есть это тоже уровень ответственности у вас возрастает. Плюс есть дедлайны, и это не критичные дедлайны, когда там ты просто выгораешь, это такие размеренные дедлайны, которые просто помогают вам поддерживать вашу эффективность. Вот. И еще важно, что нельзя ставить одинаковые дедлайны на разные задачи. То есть, ну, невозможно сдать 5 проектов в один день. Это просто как-то незаботливо по отношению к себе. Что еще хочу порекомендовать? Это список задач. У многих он, конечно, есть. И тут главное при заполнении тудушек спрашивать у себя, буду ли я вообще эту задачу делать. Не надо допускать катастроф, то есть вот я не сделал 2 дела, все, мир рушится. Нет, нужно просто знать, что да, 2-3 дела, они могут выпасть из этого списка, и это абсолютно нормально, и ничего критичного в этом нет.
Плюс еще нужно постоянно прорежать этот список. Накопились, например, у вас какие-то дела, и вы отмечаете, что я делал, что не делал, что осталось каким-то висящим. И тут тоже нам поможет следующая техника. Она называется 100 задач. Тут принцип в том, что мы выписываем все задачи, но не те, которые требуют длительной включенности, а какие-то короткие. То есть они могут занимать там от получаса до 2 часов. Вот все такие задачи мы выписываем и выбираем один день в месяц, когда делаем это каждый месяц. Когда мы все эти задачи будем делать. Там, например, кому-то написать, с кем-то договориться, там, отвезти вещи в химчистку. И вот мы делаем все, что мы успели, а все, что мы не успели, мы просто удаляем. И, конечно, да, просто удаляем это вообще непросто. Но тоже нужно понимать, что если, например, задача у нас висит в списке уже месяц, и она не делается, то, возможно, она уже не настолько и актуальна, и ее действительно стоит убрать. Ну и, наконец, умение достигать своих целей, оно напрямую связано с умением управлять своим временем. Это значит, что нужно уметь сосредотачиваться. Порой нам просто не хватает усидчивости. Иногда мы можем отвлекаться, не можем удерживать свое внимание на какой-то задаче, и эта задача, естественно, выполняется неэффективно. Итак, у нас тут виды внимания перечислены. Бывает непроизвольное. Это вот, то есть, если бы мы все с вами сейчас сидели в одной аудитории, и кто-то там резко что-то выкрикнул, мы бы все туда повернулись. Есть произвольное внимание. Это такое внимание, оно формируется у нас к 7 годам примерно. Это когда мы даже не особо интересные задачи можем выполнять и сосредотачиваться на них. То есть тут мы немного прилаживаем усилия. И есть еще один тип внимания, вы точно его на себе испытывали. Это когда, например, мы начинаем что-то делать, ну прям очень неинтересное, например, там пишем диплом, и он нам так тяжко идет, и просто в какой-то момент у нас будто открывается второе дыхание, и мы включаемся в работу, и кто-то там к нам подходит, куда-то зовет, и мы такие, не-не-не, не отвлекай меня, я тут занят делами. Вот это уже включается постпроизвольное внимание. Поэтому нам важно с вами воспитать именно вот этот момент, чтобы мы досиживали. То есть удерживать свое внимание произвольное настолько, пока не включится постпроизвольное. Это тоже такая определенная тренировка, и это может быть, например, функцией переключения. Как только вы почувствовали, что ваше произвольное внимание начинает съезжать, вместо того, чтобы там брать телефон в руки, смотреть YouTube, можно встать и переключиться немножко на физику, там поприседать. Либо просто отодвинуться от монитора, подышать там на 10 счетов и снова вернуться в работу. Еще хорошо помогает в этом плане медитация, но не в плане как духовность, а в плане как сосредоточенность. То есть там, например, 10 минут я смотрю на экран, 10 минут я смотрю там на лектора. И еще есть такая классная техника, это в течение 10 минут мы должны разжимать кулак. То есть вот чтобы разжимание заняло ровно 10 минут. Ну, и есть такие автоматизированные штуки, это как метод помидора. Многие, я знаю, писали, что его использовали. Это такой таймер, в котором 20 минут вы работаете, 5 минут отдыхаете. Потом снова 20 минут работаете, 5 отдыхаете, и таким образом вы не успеваете устать. Чем помогает работать помидор? Он помогает бороться нам с откладыванием задач, с перфекционизмом, с низкой эффективностью и с незаконченными мелкими задачами. Далее, последнее, что мы с вами сегодня обсудим, это лень и прокрастинация. И тут мое любимое просто. Лени не существует. Если вы вдруг постоянно ругаете себя за то, что ленитесь, прокрастинируете, никак себя не можете заставить что-то сделать, то, возможно, проблема не в том, что вы очень ленивый человек, и все, ваша жизнь не сложилась и никогда не будет эффективной, и вы не добьетесь цели. Нет. Возможно, проблема в чем-то другом. И тогда почему же мы ленимся? Например, потому что мы устали. Особенно в долгосрочных проектах это может проявляться. И если это так, то организм у нас как более мудрая штука, он начинает саботировать и сопротивляться. Ну вот мозг просто сам себе говорит, ну типа мы и так устали, и снова работать, ну нет, мы типа лучше полистаем Инстаграм.
Вот. И мы можем сознательно себе говорить, что надо собраться, нужно как-то настроиться, но наша психика все время хитрит и съезжает на что-то такое более интересное, но не очень полезное. Поэтому, если вы замечаете, что все чаще прокрастинируете, то задайте себе просто вопрос, а не устали ли вы? Потому что если организм устал, то у него просто физически нет ресурса, чтобы включить силу воли и как-то осознанно с этим работать. Дальше это отсутствие смысла и потребностей. Если я делаю что-то, что на самом-то деле мне не надо, ну, это как идти в универ, просто чтобы мама не расстраивалась, знаете. Ну, это не то, как идти в универ, потому что я хочу учиться. То есть, если я иду просто потому что ради мамы, то мотивация у меня, ну, просыпаться утром и идти на пары, она намного ниже. Дальше это может быть страх или какие-то неприятные ощущения в будущем. Например, то, что там меня раскритикуют или я допущу какую-то фатальную ошибку, что я буду поэтому это дело откладывать до того момента, пока прям уже дедлайн не начнет гореть. И, наконец, это может быть неумение сосредотачиваться, а про него мы уже с вами поговорили. Тут нужно просто досиживать до момента, пока включится постпроизвольное внимание. И здесь мне хочется порекомендовать вам приложения, которые действительно помогут вам для того, чтобы натренировать свое постпроизвольное внимание. На чтобы вы не думали о том, что как бы существуют какие-то идеальные люди, я тоже, и все, я думаю, каждый человек а, испытывает на себе и лень, и прокрастинацию, и тут очень важно просто не заниматься самообманом и не включать какой-то режим самоуничтожения, реально оценивать свои возможности и спрашивать себя, устал ли я или нет, ну, то есть, что действительно я хочу. Вот, и если я хочу отдохнуть, то все-таки стоит брать и отдыхать. Ну вот, для ведения списков очень удобен Microsoft To Do, и там можно скачать это и для Mac на десктоп, и для телефона. Там удобно вести списки, ставить себе дедлайны и сортировать списки. Помидоры, Forest — это как раз такие таймеры, которые там 20 минут работаю, 5 отдыхаю. А вообще очень прикольный Forest. В чем суть? Тут вы задаете время на таймер, то есть это может быть 20 минут или больше. И пока у вас тикает таймер, в это время у вас растет деревце. И вам нельзя брать в руки телефон. Если вы взяли в руки телефон, то убили деревце. Это такой принцип тамагочика, знаете. Поэтому, ну, лично мне, например, не хочется там убивать деревце, хоть оно и не настоящее, но все равно вот и таким образом хорошо работает, что ты не отвлекаешься. Ну и Google календарь, думаю, тоже многие им пользуются. Там удобно все переносится, можно смотреть, сколько времени ушло на какие-либо дела, и там хорошо все визуализируется. Вот. Очень интенсивно. На этом у меня все. И если у вас есть вопросы, то сейчас самое удачное время, чтобы их задать. Пишут вот тут еще про Notion. Тоже, думаю, многие им пользуются. Так, есть вопросы? Ну, если вопросов нет, то всем спасибо огромное за внимание. Очень интенсивно было. Надеюсь, вы не слишком утомились, и я не подорвала вашу эффективность на сегодняшний день. Всем спасибо. Все, до новых встреч.